Пісень про кохання вже співали вдосталь, та особисто я знаю людину, яка не соромиться співати про фізичні стосунки. So cool. Павло Верниця, фронтмен гурту Епелец, зараз заспіває з нами про. Но ну, на самом деле я к этому всегда относился очень легкомысленно до одного неприятного случая, который произошел со мной в Колумбии. С тех пор я всегда использую презервативы. Я искренне советую всем мужчинам использовать, потому что вы сэкономите как минимум себе время и здоровье. Тому зараз будет моя наилюбленная песня. Зраджуй. Зраджуй. близко Сьогодні холодне Замало світла Ти плаще треба двох Стискає тиша Рахую відстань До тебе ближче

Павло, місія наша, просвітницька. Ми йдемо до людей. Вони повинні знати все про безпечне кохання. Може, навіть щось їм продемонструємо. Я боюсь представити, що ти будеш демонструвати. Розпакувати хоча б. Я вам пропоную придумати вірш, скласти зараз, якийсь маленький, про безпечне кохання, безпечний секс або я це зможу. М -м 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 -м. Складно. Знаю. Вы знаете, я насчет без презерватива напрягаться не хочу. Мне 90 лет уже, поэтому я обойдусь без презерватива. Хорошо. Надаю перевагу э без презерватива, честно кажется. О, о, еще и рифму. Да. Солнце напекло в голову, Шантарам навел мысли об Индии, но не о любви. На жаль, муза сейчас без сотни. В жизни бывают разные моменты. Разница упадет случай. Случай бывает у каждого свой. Свой а, В сексе <с> по-любому надо предохраняться, потому что... Потому что секс не всегда бывает по любви. Йоу. Всем молодежи желаю, пусть безопасная любовь и жизнь украшает. А -а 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 -а. Чтобы жить прекрасно. Н нужно жить безопасно. Отлично. Это вам. Да, куханя в сердце живая, там презерватив в кишечнике. Чтобы против не... меня не обращаться, надо оберегаться. Чтобы жить прекрасно, нужно жить безопасно. безопасно. Пожалуйста. Спасибо. Всего доброго, занимайтесь безопасным сексом. Ты хотел нам что-то сказать, как я вижу? Да, я конечно присоединяюсь к акции. Я сможу. Лучше не купите пачку сигарет, а купите презерватив.